Селище Слобожанське стало останнім із трьох населених пунктів Комсомольської селищної ради, яке не підтримало перспективний план кабінету міністрів України у рамках запланованої децентралізації. За таке рішення проголосував 101 житель із майже тисячного селища енергетиків. Зрештою присутній не приховували для чого й так само селищу бідні села: Лиман, Шелутківка, Генівка, Нижній Бушкин та шість Крипаї. Це стало зрозуміло з самого початку заходу Напівпустий зал байду байдужість в очах та низька активність. Лише декілька людей все ж наважились поставити запитання з залу. Здравствуйте, это преподаватель из Мирского профессионального лицея. Подскажите, пожалуйста, Николина Ирина Петровна, подскажите, пожалуйста, делали ли вы приброску того из количества всего имущества, скажем так, и из тех социальных органов и учреждений, что останется в такой объединенной громаде, что планируется, потому что людям очень трудно определиться, если мы решаем вопрос о целесообразности объединения, что нас в этой громаде ждет, потому что пока разговор тогда ни о чем. Разговор ни о чем. Я вам сказал сразу, что я перечислил те э, социальные структуры, которые есть сейчас в каждой громаде. Но а... планы перспективные, это делались? Вы понимаете, план перспективный. Как бы там ни говорить о высоком, все так или иначе спускается к низкому, к деньгам. И вот я вам сразу почитал, сколько денег можно собрать. Вот то, что мы сейчас собираем, мы уже имеем. И мы, в принципе, видим, что на содержание поселка, поселка мы пока еще вытягиваем не имея у себя ни школ, ни ГБТУ, ни всего остального, мы это вытягиваем. Вытягиваем, но уже с большим скрипом. Потому что Змейская ТЭС работает меньше, у нас забрали подоходный налог. Налогов мы собираем недостаточно большое количество, потому что пытаемся как-то по-человечески относиться к нашим гражданам и не накладывать на их налог неподъемный. Экологический сбор уменьшился, хоть и тратить его достаточно тяжело, но он уменьшился в разы. поэтому... Бюджет, который сейчас есть, пока мы считаем, что он достаточный. То, что нам добавляют, 60% подоходного налога. Мы посчитали, посчитать его по каждому предприятию до копеечно, но ну, это сейчас очень тяжело, тем более на пальцах. Финуправление нам такие цифры сразу не дают. Но исходя из того, что 70 миллионов поступают в район, а из них половину-40% это Зверская тест, то можно посчитать, что больше, чем Звездская тест, нам... ну, больше ничего не дадут. Вот я же говорю, мы предположили, что будет у нас этого подоходного налога 40 миллионов. Мы посчитали на содержание, даже не, не просчитав энергетический лицей, 45 миллионов. Нам не хватает на его содержание, элементарное содержание. Уже не говоря на его какое-то развитие, а ремонты. У меня такой вопрос. Мы когда-то собирали, да не когда-то, по переименованию СВЧ Комсомольский и что получилось? Пшик. Вот. Так вот я и думаю, сижу и думаю. Решим мы. Ну, естественно, тут все сто процентов против. Это понятно. Почему? Потому что никто не хочет кормить кого-то и делать даже не в этом. Дело в том, что мы не потянем этого всего. Это я как депутат говорю. Поэтому я вот хочу спросить у вас, присутствующих, не получится ли с этого дела пшик? Значит, вот Разные вопросы задавали в разных населенных пунктах, но вот этот вопрос задавали в каждом населенном пункте, потому что все видят отношение нашего государства к мнению людей. Да, мы собирались, здесь высказали свое мнение, как оно было правильно, неправильно, но мнение людей было высказано, и на него просто не обратили внимания. Всего. Понимаете, надо вести себя правильно и принимать логические решения для того, чтобы потом было, не было бы стыдно за свои принятые решения. Мы принимаем решения на данный момент те, которые нам позволяют принимать. А что будет дальше, как себя поведет с нашими решениями государства, но, извините, мы на это пока влиять не можем, и мы не медиумы для того, чтобы это предусмотреть. И еще, мы же и так уже есть громада, то есть у нас есть Сапуша Глинский и Благодатная, и Сапуша Слобожанская. Может, хватит? Иван Иванович, знаете, надо было успеть кого-то от себя отсоединить, чтобы теперь присоединить, но не успели. Вот, поэтому, еще раз говорю, у нас есть административная единица, и вопрос идет об объединении административных единиц. Административной единица является Комсомольский поселковый совет, а комсомольский или донец. Поэтому, Иван Иванович, это такой это разговор. Мы с вами можем как депутаты поговорили Можно? Конечно. Дмитрий Николаевич, э, в прошлом году, по крайней мере, в прессе обсуждалось несколько вариантов возможных громад в центре э, нашего поселка. Вот. И я бы считал нужным вот в этом бюллетне должны быть варианты. А сейчас остановились почему-то или как вы сказали, принудительно нам навязывают вот эту громаду, которая действительно громада. Вот, понимаете? А другие какие-то варианты, если вы там, ну, только ближайшие поселки, села или еще, чтобы можно было на чем-то повыбирать. Это так. За, против, это как бы, как-то и не выбор. А такой, это глухой угол называется. Это насчет этого. Вот такой вариант. Хотелось бы услышать более детально, откуда он родился. Спасибо. Смотрите перспективы. Не зря я вам говорил о том, что подоходный налог сконцентрирован, в принципе, весь источник подоходного налога сконцентрирован в поселке, вот на нашей территории. То есть кого бы мы ни присоединяли, у нас вот особо значительно не добавится. Я вам приводил пример сферы именно поселка, без добавления остальных. Поэтому тот подоходный налог, с кем бы мы ни объединялись, у нас останется приблизительно тем же. А я приводил пример, что соцсферу даже поселкового совета мы им не вытянем. Поэтому тут вопрос, с кем объединяться. А у нас еще такое территориальное расположение, что нам с кем бы мы не хотели бы объединяться а вот по логике вещей нам нужно объединяться с громадами там, где инфраструктуры меньше всего. Больше земли, к примеру, там меньше инфраструктуры. Но мы не переступим Лиманский поселковый совет. Мы должны сразу объединяться с ним и с кем-то еще. Лиманский поселковый совет ну, достаточно ну, самодостаточная громада с нормальным бюджетом, но у них инфраструктура тоже достаточно серьезная. У них огромная школа, у них несколько садиков, у них амбулатория. Поэтому привлекая это, это еще минус из того подоходного налога, который они нам не добавили. Они с нашего подоходного налога будут жить. Поэтому мы вам предложили именно такой вариант. Мы, ну, вы же тоже про про правильно поймите, мы же тоже обсуждали вариант. Мы, например, тоже такой, ну, пускай это чуть разойдет ситуацию, мы, например, посмотрели в другую сторону. Давайте объединимся с красным танцом и Андреевки. Нам подходит, шикарно. Там хороший бюджет, там отличная громада, мы будем жить как у кота на, на пазухой. А, это, а, а, это, а концепция эта не, предо, не предполагает объединение за территорией районов. Поэтому мы можем смотреть только в наш район. Вот. Поэтому. Так. Ну, я же еще раз говорю, если бы мы могли бы по географическому положению с ними э, где-то быть рядом, и смогли бы без Лиманского совета без других советов объединиться, мы бы рассматривали этот план. Но еще раз говорю, если бы было предприятие, которое давало тот же подоходный налог в достаточном количестве, и мы понимали, что это добавит нам бюджет, тогда это была бы перспектива. Так я пока перспектив в этом отношении не вижу. Еще вопрос есть? Еще раз спрашиваю, все определились со своим решением? Тогда прошу секретаря вместе с счетной комиссией пройти по залу, собрать бюллетени, поставьте там свою фамилию и знак, который вы считаете нужным и положительный. Між тим на сесію комсомольської селищної ради вже готується проект рішення про відмову від добровільного об'єднання з сільськими громадами. І тепер, навіть якщо менші ради вирішать об'єднатися зі Слобожанським чи, можливо, і Змієвим, у них вже нічого не вийде. Слобожанське поспішати об'єднуватись не хоче. Змії вже немає підстав їх запрошувати до себе. Тож доведеться поки залишатись на роздоріжжі або чекати іншого покровителя, того хто запросить їх до об'єднання, або можливо обговорювати умови зміни вже існуючого. перспективного плану.